Ослепленный солнцем, он стоял на краю пасеки, где неслышно, чуть дрожа, струился знойный воздух. Что это? Перед ним человек. Лежит, уткнувшись носом в землю, не двигается. Мухи ползают по его вытянутой руке, а он и не пытается отпугнуть их. Неужто мертв? В благоговейном ужасе наклонился ежик над напряженно вытянутой рукой, в которой была зажата старая широкополая шляпа. Мухи даже не подумали улететь. На подпертой подкладке еще можно было разобрать несколько букв. «Эрто эл сол». «Пуэрто дель Соль», догадался ежик и, пораженный, заглянул в лицо мертвому. Но человек вдруг открыл глаза и проговорил: «Нет ли у вас закурить?» «Пожалуйста», — поспешно откликнулся ежик и вздохнул с немалым облегчением. Человек взял сигарету, старательно размял ее и, перевалившись на другой бок, закурил. «Благодарю», — проговорил он и умолк. Человек был не молод, с сединой в волосах, с расплывшимися чертами широкого лица. Одежда собиралась на нем странными, неживыми складками. «Пуэрто дель Соль», — размышлял ежик. «Ворота солнца. Что же он делал в Испании? На путешественника не похож. Видно, нездоров. Глаза словно у великомученика. Пуэрто дель Соль в Мадриде». «Вы были в Мадриде?» Неожиданно вырвалось у ежика. Незнакомец согласно засопел, но не ответил. «Мог бы сказать, кто он и откуда», — подумал ежик. Слово за слово разговорились бы. Впрочем, он мог бы и подтвердить: да, мол, был в Мадриде. Но это не самый далекий город, где я бывал. Есть места куда красивее, чем там. Совсем не похоже на нашу жизнь там. Бог знает, чего можно выдумать. Ага. Он о чем-то вспомнил. Незнакомец едва заметно шевельнул рукой и в задумчивости уставился куда-то. Может, он догадается. Вижу, мол, вы смотрите на меня с интересом. Вы решили, что я мертвый, и с жалостью склонились надо мной. За это я расскажу вам историю своей жизни. Не прерывайте меня, если что-нибудь покажется несвязным или легковесным. Отгадайте по моему лицу, легко ли, просто ли мне жилось. Вот так мог бы он начать. То есть это так ежик думал. Но человек все молчал и не спеша затягивался, обратив светлый невидящий взгляд в пространство. Наверняка он о чем-нибудь расскажет, думалось ежику. Просто трудно подыскать слова для описания собственной жизни. Ладно, подожду. Он лег на спину. Солнце ударило ему в лицо и проникло под опущенные веки. Красные и черные круги заплясали перед глазами. Тепло набегало плавными огненными волнами, и ежику было легко, словно его качало на красных и черных кругах. Уносило приливом плавных волн, движением вечным и неизменным. Куда увлекает нас это сильно захватывающее движение? Ах, не все ли равно? Ведь это лишь незримое движение жизни. Лишь жизнь может двигаться, неизменно оставаясь сама собой.